Ну давай, малыш, будем тебя закалять, да? В спартанских условиях. Прям как настоящая птица. Птицы же как-то живут. Ну давай, давай. Ой-ой-ой, сейчас на проводах сядет. Теплый дождь. Летний. Нет блики солнца, но вон он. Все, душ принимает. Нормально, Жоровцы? Хоп-хоп-хоп. Полез сушиться на самый-самый верх дерева. Вот там. Крыльями машет, радуется, крякает, цветочки грызет. Ну и солнце